Есть люди такие же, как и ты, из плоти, из крови, из кожи, заполняющие твои пустоты, освещающие твои мосты, уютно свои до дрожи. Их не измеришь годами, от них не сбежишь, скрываясь за мыслями, и даже разделенные городами, они остаются самыми честно близкими. И в фейерверках счастья, и во взрывах печали, в толще толпы и наедине без разбора, есть те, кто слышит твой крик в самом смиренном молчании, и есть те, кому ты навсегда безвозмездно дорог.